Ровно неделя остается до обнуления фазы в eFootball 2026, однако этот факт никак не мешает очередному оперативному обновлению и новому контенту, который сегодня появился в игре. Возвращение голландской связки в игру, новый главный менеджер с новым линк-апом, имбовейший эпический пак на понедельник и многое другое. Рад вас приветствовать на канале Realistic PS. Как и всегда, не забывайте поддерживать это видео своей активностью. Ну а мы же приступаем к обзору оперативного обновления. А если вам необходимо пополнить баланс ваших монеточек в eFootball, то это можно сделать на PlayRock, ведь именно там вы найдете одни из самых выгоднейших предложений для eFootball Mobile. Если же вы играете на ПК, то на PlayRock также можно пополнить свой аккаунт Steam. Приобрести монеты и все остальное на их сайте вы можете в пару кликов, и что самое главное, безопасно. Также в телеграм-канале PlayRock проходит новый розыгрыш с множеством разнообразных призов, начиная от игровой клавиатуры и AirPods Pro и заканчивая пополнением Steam и звездами в Телеграме. Все это и прочие подробности конкурса будут в закрепленном посте в телеграм-канале PlayRock. Все это и не только вы сможете найти по ссылке в описании и в закрепленном комментарии. Ну так, о чем это я? Точно. Успело сложиться невольное впечатление, что сегодня Konami немножко затянули с тем, чтобы открыть сервера, учитывая, что чего-то глобального в игре толком-то не появилось, просто переход с одной мини-компании на другую, но при этом как будто бы в то же время Konami затянули с тем, чтобы открыть сервера. Итак, что же нового успело появиться в игре? Ну, во-первых, на смену предыдущей стартовой кампании появилась новая, которая связана с Лигой Чемпионов, и это в то самое время, когда у нас происходит перерыв на матчи сборных, то есть логику Konami понять, достаточно трудновато. Ну и, конечно же, новые паки, которые появились сегодня и которые сделали затравку на следующую неделю. Таким образом, сегодня стал доступен второй эпический-шоутаймовский пак, в котором представлены 4 спешл-карточки, и сам пак насчитывает около 200 футболистов. Если вы не забыли, то первым таким набором был пак со Снейдером и ЭТО, тогда как теперь другая миланская команда, другие эпические игроки из все той же серии А, это Райкард и Ван Бастен, компанию которым составляют шоутайм-версии Лаутаро Мартинеза и Бареллы. И по аналогии с предыдущим подобным паком, он также подвязан под нового главного тренера, а именно Фабио Капелло, который также сегодня появился в игре. Это третий менеджер в игре, который имеет линк-ап. Его связка направлена на игру забросами и действует на нападающего и опорника со стилями охотник за голами и дирижер. Поэтому новая карточка Райкарда получила стиль дирижер, тогда как Ван Бастен, впрочем, как и всегда, охотника с голами. Лаутаро Мартинес и Барелла по аналогии тоже охотник и тоже дирижер. И учитывая, что за последнее время длинная контратака стала пользоваться чуть большей популярностью, учитывая, что с быстрой контратакой стало все больше проблем из-за высокой линии обороны, я думаю, что Фабио Капелло будет пользоваться достаточно немалой популярностью до тех пор, пока не выйдет следующий тренер, у которого также будет длинная контратака, а может быть и длинная и быстрая, как это было с Гасперини. В любом случае, Фабио Капелло я, наверное, заберу. Когда еще будет возможность обзавестись тренером сборной России? Сами подумайте. Новая команда недели не самая интересная на первый взгляд, но если так присмотреться к некоторым игрокам, к имеющимся у них цифрам, то в принципе выглядит не так скудно и не так не притягательно, как может показаться на первый взгляд, потому что у нас здесь есть, по сути, дебютант в рамках команды недели. Это игрок Дортмундской Боруссии, а именно нападающий Герасим, который получил хорошие цифры при наличии буста и чей рейтинг переваливает за 100 пунктов при этом самом активированном бусте. Без буста у него будет 100 пунктов. В целом такой рослый нападающий, у которого есть какая-никакая дрибла, скорость, устойчивость, поэтому для каких-нибудь фри-ту-плейных составов вот такой вот небольшой вот столб из Боруссии будет, я думаю, более-менее неплохо смотреться. Здесь также имеется и Гюлер, у которого большинство скиллов очень хорошо сбалансированы, тоже интересная карточка. Или, например, Доминик Собослай, который представлен на позиции правого защитника. В общем, самобытный такой пак и, по-своему интересный, скажем так.
Контент на понедельник также обещает быть достаточно интересным, потому что в понедельник продолжается линия с игроками итальянской серии А, и теперь мы сделаем упор именно на оборонительных игроков и вратаря непосредственно. Таким образом, в понедельник мы увидим новые эпические версии Алессандро Несты, Джузеппе Бергами и Диды. Причем не так давно в комментариях под одним из роликов мы с одним из зрителей упоминали того же самого Диду, и я отдельно отмечал, что он крайне редко появляется в игре, и вот одно из немногих его, опять же, возвращений, появлений, и выглядит очень даже интересно, как мне кажется, и я нахожусь под сильным искушением, чтобы попытаться покрутить этот пак самолично. Ну а для тех, кто не донатит, также появится отдельный пак, это пак селекции по также итальянской команде, а в частности по Наполи, к сожалению, без Хьюэлунда и Лукаку, но в то же время с достаточно интересным Давидом Нерошем, у которого, ну, приятная моделька с героем прошлого сезона в лице Скотта Мактомина, и Милинковичем Савичем, у которого достаточно имбовая моделька для позиции вратаря. Ну и вот такой вот у нас контент получается на ближайшие дни и на ближайшую неделю, вплоть до следующего четверга, когда мы получим обнуление фазы, а там, скорее всего, и обновленные номинальные паки, и какие-нибудь еще новые ивенты, поэтому остается только ждать. Ваше же мнение по представленному контенту я буду ждать в комментариях под этим роликом. Пойдете ли вы за эпическим паком, который появится в понедельник, стали ли крутить сегодняшний эпический пак и как вам Фабио Капелло. Также не забывайте поддерживать это видео своими лайками, если оно показалось вам интересным. Подписывайтесь на наш канал, если вы находитесь здесь впервые, и обязательно прожимайте колокольчик, чтобы ничего не пропустить. Всем спасибо за просмотр и приятной игры. Всем пока!